Угу. Зимовая, да. Вот сейчас так. Вы их строите и как-то исполняете? Ой, здесь еще лучше, да? Смотри. Все загородили, раньше прям отсюда надо подходить. Ну, решили. Меня вот убей, не заставишь, я ни за что не полезу. Ни за страховкой, и без страховки никак не полезу. Ну, есть люди боятся высоты, да. Ну, что ж. Я боюсь высоты. Вот так вот. Ну, параплан это На практически тот же парашют. Да, Без да, да, да. Только это не свободное падение, а принудительное ну и да, долго. с моторчиком. Да. Нет. Я говорю, я не переживу ни. Фотографировать нас обоих. Надо. Так, видео заканчиваем снимать. И начинаем.